В этом живописном уголке нашей страны расположена маленькая школа. Но учебный год в высокогорном селе Псху начинается не по календарю, а только с середины сентября. Это связано с полевыми работами, которые жители села не успевают завершить к концу лета. И подготовиться к началу занятий к 1 сентября не представляется возможным. Именно поэтому первый звонок для школьников прозвенел 22 сентября. В связи с непогодой линейка прошла внутри здания. Директор школы Анатолий Турков пожелал ребятам успеха в учебе. В этой жизни мы должны с вами вместе с учителями дать как можно больше знаний, навыков. Успехов вам, коллеги. Всего доброго. Главное, чтобы было здоровье, успеха, счастья всем. Будьте здоровы все. Этот учебный год для школьников и учителей особенный, ведь их посетил министр образования Адгур Какоба, чтобы лично узнать о проблемах школы. Его интересовало все, что связано с учебным процессом. Адгур Какоба отметил, что несмотря на все трудности жизни в селе Псху, учебный процесс в школе не останавливается. Я уже второй раз в вашем селе, но первый раз в качестве министра образования. Я очень рад, что вот вижу такую атмосферу теплую, прекрасную. И хочу поблагодарить весь коллектив педагогический, который, несмотря ни на что, я знаю, что были, конечно, трудности, вы работали в таких тяжелых условиях, но никто не сдался, как положено настоящему педагогу, вы работали и выкладывались, отдавали все свои силы для того, чтобы сегодня у нас была такая прекрасная молодежь. Родители и детей обрадовали презенты от фонда имени первого президента Владислава Арзенба, который привез с собой министр. Учитывая, что здесь купить что-либо практически невозможно, канцелярские принадлежности, которые так необходимы для учебы, бесценный подарок к началу учебного процесса. На этом месте раньше располагалась старая школа. В ней все дети не могли уместиться. Было всего 5 классных комнат. Здание было в аварийном состоянии. С каждым годом увеличивается количество детей. И этот факт, конечно, позитивный. Но в связи со всем этим возникла необходимость строительства нового здания. 2 года назад ученики сели за парты уже в новой школе. Здесь уютные классные комнаты, светлые коридоры. Обучают почти всем предметам, за исключением абхазского языка. Среди местных жителей и специалистов нет. Желающих ехать преподавать в это высокогорное село тоже пока нет. Это проблема, которую не удается решить на протяжении долгого времени, с сожалением отмечает министр. Нехватка педагогов. Я буквально директору утром говорил, что один из таких педагогов, преподаватель абхазского языка, накануне нашего выезда, у него по семейным обстоятельствам не получилось приехать с нами, но в ближайшее время мы вопрос нехватки педагогов, я думаю, что решим совместно с нашим Абхазским государственным университетом. Я знаю, что тут и есть наши выпускники, даже еще студенты, которые уже преподают. Это хорошая практика будет продолжаться. Всего в школе села Псху учатся 44 ученика. В этом году впервые за парты сели 5 детей. Учиться будете на 5? А также двойки получать? Друзей хотите здесь найти? Да. Тогда счастливого пути. Первоклассникам придется привыкать не только к школьным порядкам, вставать рано утром и вечером готовить домашние задания. Каждый день они должны будут преодолевать десятки километров, чтобы дойти до школы. Таковы особенности учебы в Псху. Сима Аргун, Алина Куртава, Астамур Гожба, Абхазское телевидение.